Каждый хозяин знает, что без удобрения хорошего урожая не вырастешь. Мои маленькие машинки по производству удобрения. Для пеларгоний, которые набирают свою силу и рост дома, тоже есть свое удобрение. Я пока обрываю у них соцветия, чтобы все силы уходили на развитие листочков и побегов. И пышного красивого цветения хватило на весь летний сезон. А это черенки, которые мы вместе с вами высаживали осенью. Выжило только 3. Они зимовали в ванной вместе с Людовиком, и я не сразу осознала всю опасность этого соседства. Но я рада даже такому результату. Если бы мы с вами осенью не занялись этими черенками, то не было бы даже и этого. Рассаду в ящичках тоже можно немножко удобрить. В теплице днем уже достаточно тепло, и росточки уже вовсю тянутся к солнцу. Отцвели белые подснежники и зацвели голубые мускарики. Еще чуть-чуть, и мы сварим первый в этом году суп из свежего зеленого щавля. Это лук, который мы с вами высаживали осенью. А здесь подрастают рядочком редиски.
И если у вас вдруг есть уточки или курочки, и вы не знаете, куда девать яйца, которые собрались в огромном количестве, то я могу предложить вам сделать очень простой, но очень вкусный яично-луковый салат. Нарезаем небольшими кубиками сваренные вкрутую яйца. Добавляем мелко нарезанный зеленый лук и заправляем все это майонезом. Можно выложить его на румяные гренки или просто на ломтики черного хлеба. Этот салат готовится хоть и просто, но получается вкусным, сытным и питательным. Но сегодняшнее наше видео будет не про готовку, а про уборку. Как удержать порядок в доме и не положить всю свою жизнь на швабры, метлы и тряпки? Ответ на этот вопрос очень простой. Нет вещей, нет беспорядка. И если вы по своей натуре минималист, то эти все беспокойства не про вас. Но если вы бережливая, запасливая белка с творческой натурой, то проблема порядка в доме, если не висит в воздухе постоянно, то появляется с регулярной цикличностью. Как расстаться со всеми этими невероятно нужными вещами, которые не сейчас, но уж обязательно когда-нибудь пригодятся? Как вернуть пристойный вид пространству, если эти нужные вещи встречают вас везде и повсюду в вашем доме? Чтобы в доме был порядок, у каждой вещи должно быть свое место. И оно должно быть удобным, практичным и симпатичным. А для всех тех вещей, которые про запас и на всякий случай, вам нужно отвести какую-нибудь кладовочку или тумбу, или, как в моем случае, часть шкафа. Ящичек с лоскутками, паяльником, тетрадями для черновиков, все мои фартухи, юбки и кофточки для съемок. Здесь хранятся запасы для моих творческих проектов и все то, что может когда-нибудь обязательно пригодиться. Этот способ хранения не идеален, но это лучшее, что я смогла придумать на данный момент. Одно условие. Кладовка, шуфлядка или шкаф обязательно должны плотно закрываться. Как только из двери начинают торчать какие-то части ваших несметных сокровищ, вступает правило -10. Да, к сожалению, вы не владелец замка Ротшильдов и не можете себе позволить гигантскую кладовку или 10 шкафов для своих запасов. Поэтому каждый день
Вы должны избавляться от 10 вещей, с которыми вам максимально не жаль расстаться. Игра продолжается до тех пор, пока вы не расчистите себе немного пространства для своих новых, очень важных и ценных пополнений. У меня в доме живут котики-собачки, поэтому идеальной чистоты не бывает практически никогда. Но это не повод, чтобы совсем погружаться в беспорядок. Я не оставляю уборку на выходные дни, равномерно распределяя ее по всем дням недели. Понедельник – прихожие. У меня их 2. Подмести пол, протереть полочки с обувью в первой, вторая совмещена с кладовой. Проверяем запасы, перекладываем те, что случайно оказались не на своем месте. Просматриваем баночки с закатками на тот случай, если что-то начало портиться. После осмотра нужно составить список продуктов, которые требуют пополнения. Я люблю делать такие списки на картонках от упаковок. И это тот самый случай, когда можно сказать: ну вот, все пригождается. Вторник, 2 этаж. На 2-м этаже находятся комнаты личного пространства, в которые я не вмешиваюсь. Взамен на обязательство не разбрасывать свои личные вещи в пространстве общем. Из общего пространства на 2-м этаже только библиотека, и это самая приятная часть уборки за всю неделю. Смахнуть пыль с книг и картин не занимает много времени. Но здесь главное не увлечься каким-нибудь экземпляром и не зависнуть на лишние пару часов.
Если этого соблазна удалось избежать, то можно протереть в доме окна, если есть такая необходимость, или помыть полы, если есть такое желание. Среда. Санузел. Здесь приходится потрудиться. Начищать всю сантехнику уже не так приятно, как смахивать пыль с книг и картин. Если вы по каким-то причинам избегаете химических средств уборки, то до блеска начистить все краники и раковины вам поможет лимонная кислота. Чтобы плитка столешницы приобрела приятный бархатистый оттенок, я натираю ее бальзамом для волос, который не очень подошел Милане. И это снова тот самый случай, когда все пригождается. Четверг, кухня, или, как я ее называю, чаевня, чтобы было созвучно. В четверг можно натереть спиртом до глянцевого блеска столешницу. Чтобы прям все отражалось и никаких разводов, можно смахнуть пыль с полочек и баночек. Начистить раковину просеянной золой. Это отличное средство для очищения металлических и стеклянных поверхностей на тот случай, если вы за экологическое потребление или отправились на дачу, а порошок остался дома, но вам очень хочется, чтобы все сияло и сверкало. Но это я делаю в любой день, пока готовится ужин на плите. А вот в четверг, например, можно обновить швы между плитками кухонного фартука.
Для этого я использую обыкновенную акриловую краску, которую можно купить в любом магазине товаров для творчества. Это очень удобно, так как не нужно покупать большую упаковку средства в строительном магазине. И швы остаются белыми довольно длительное время. Напоследок отправляем в печку на угли решетку от плиты. Это для того, чтобы все лишнее обгорело и не нужно было утруждать себя изнурительной чисткой. Туда же можно и чугунную сковороду. Сковородой из неизвестного металла рисковать не стоит. К слову, если пакеты для покупок хранить не в знаменитом пакете с пакетами, а аккуратно сложить в ящичек, то повторно ими пользоваться будет гораздо приятнее, и они не будут залеживаться у вас мертвым грузом. И вот он тот самый случай, когда опять все пригождается. Пятница, покои или мое личное пространство. Ну, здесь классическая борьба с пылью, можно еще навести порядок в шуфлядках. Но в эту пятницу я решила немного обновить краску на откосах. После зимы это всегда бывает актуально. Суббота – день стирки. Темное цветное стирается в стиральной машине. Загружаю барабан по полной, так как стараюсь экономить не только природные ресурсы, но и свое личное время. А вот белое белье стираю вручную. Сейчас с приходом весны на улице это делать особенно приятно. К сожалению, мы с вами так заработались, что не успели прочитать продолжение истории красавицы Катрин. Но что поделать, если хочешь иметь что-то красивое в своей жизни, то иногда нужно и хорошенько потрудиться.
помощь.